Фестиваль в дачном поселке устроил житель Хабаровска. На своем участке он построил сцену и пригласил артистов из города выступить на свежем воздухе. Зрителями этого концерта стали соседи по даче. С подробностями Александра Теплякова. Тяпкие лопаты в сторону. Сегодня на даче Александра Матвеева фестиваль. Яркие платья и смокинги, туфли на каблуках и аромат парфюма. Своему дачному фестивалю во Владимировке Александр Матвеев дал название «У камина». Говорит, когда построил дом на участке, решил, что танцевальная площадка с камином должна быть здесь обязательно. Одно дело, когда мы находимся в помещении, там это одно дело. А вот именно под небом здесь такая обстановка непринужденная, здесь огонь горит. Александр Матвеев на своей даче выращивает капусту, картофель и помидоры с огурцами. Но страсть к искусству сильнее. Сам он уже 16 лет занимается танцами. Сначала танцевал на участке с женой, потом стал приглашать друзей и даже заграничных танцоров. Я проводил лет 5, наверное, 6 уже. 2-3 мелонги. Мелонги – это дискотеки по-аргентински. Мне ребята приезжали с Аргентины, с Колумбии, с Канады, с Китая. На первый дачный фестиваль во Владимировку приехали выступать хабаровские танцоры и музыканты. Это знакомые члены семьи Александра Матвеева. Среди них есть даже чемпионка мира по танцам живота. Я знаю этих людей, и мне было очень приятно для них танцевать. Очень круто танцевать на природе. Особенно я сегодня танцевала халиджи. Это танец, народный танец Арабских Эмиратов. Он предполагает открытость. Они, в принципе, танцуют его под открытым небом. Среди зрителей соседи дачника, когда услышали, что на улице Вишнева играет музыка, поспешили на концерт. Хотя у некоторых еще не все грядки прибраны. Мы на даче не только приезжаем работать, мы и отдыхать любим, поэтому здесь все очень получилось удачно. Организатор фестиваля хочет сделать его ежегодным событием. Предварительная запись артистов на выступление в 2019 году открыта, а зрителям особого приглашения не нужно. На любой дороге стороне любой, песня ты не скажешь «до свидания», песня не прощается с тобой. Александра Теплякова, Константин Пестерев для программы «Новости».